Знаете, мебель в стиле лофт, камин, тоже можно сказать в стиле лофт. А где здесь экологичность? Где связь с природой? Смотрите, тут связь не только с природой, но и с историей, можно сказать. Смотрите, это кресло называется Зулу. Спинка его сделана в виде щита племени Зулу. То есть фактически история. А вот данное полено, оно действительно было найдено в лесу, понимаете? И на основе его сделана и точная копия с вольфрамовой нити. То есть это искусственная вещь. Вот.